Большинство лифтов в столице технически устарели. Специалисты в один голос утверждают, что их надо останавливать. Но это нереально, потому что у нас есть люди, которые не могут подниматься по лестнице. Как говорит заместитель начальника жилищного управления администрации столицы Эмма Хварские, остановить лифты невозможно, но городские службы стараются поддерживать их в рабочем состоянии. Обычно я даю на каждый год где-то 152-156 лифтов, но, к сожалению, они сокращаются, доходят до 20, 23, 12. Видимо, деньги не поступают в том количестве, в котором нам требуется. И вот поэтому на 2015 год у нас было запланировано 23 лифта, а на 2016 у меня 12 лифтов было. Вот из-за того, что в 2015 году деньги инвестиционные не пришли, 2015 год на 2016 перешел. И в принципе, вот сейчас к сдаче готовятся все 23 лифта, которые мы запланировали. И вот то, что вы сказали, что 16-этажки и 14-этажки, вот эти высотки, они прямо первым были в списке, и так оно и идет. Вот я уже акты подписала на той неделе. Сейчас УКС готовит документацию для того, чтобы нам передать технадзор, вот эту процедуру, когда все пройдут, когда они убедятся, что лифты можно запускать, мы сразу их запускаем, уже эксплуатировать начинаем. В городе 420 лифтов, из них 36 были заменены еще в рамках комплексной программы. Что касается выбора дома для замены лифта, то здесь все зависит от заселенности дома, от количества пенсионеров и людей, нуждающихся в медицинской помощи. Мы стараемся хотя бы запустить, мы грузопассажирские или пассажирские запускаем, но зато за счет этого еще какой-то дом можем еще добавить. Хотя бы если один лифт в доме работает нормально, это уже жизнь, особенно для таких высоток. Мы всегда по сметам предусмотрено, чтобы стабилизаторы 15-киловаттные обязательно должны быть. Проблема лифтов в 14 и 16-этажных домах нового района столицы почти решена. Установленные лифты современные, соответствуют всем современным нормам безопасности. Есть надежда, что в следующем году работа по замене лифтов будет продолжена. Рената Шакаева, Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение.